На занятия пока еще темно, обратно, когда уже темно. У Насти Емельяновой расписана каждая минута. Уроки она пытается делать на переменках и по пути в музыкальную школу. Дома все время уходит на занятия скрипкой. Свою первую музыкальную награду Настя получила в 7 лет, почти сразу после того, как впервые взяла в руки инструмент. В музыкальную школу, кстати, попала случайно, когда они с бабушкой и дедушкой проездом были в районном центре, в городе Сланцы. Просто мы ехали в Сланцы, просто зачем-то, я не помню точно зачем, просто ехали. Девушка сказала: хочешь пойти в музыкальную школу? Я сказала: хочу. Мы с бабушкой пошли, девушка ничего не знает, он сидит в машине. Набор. Ну, там был набор в это время. Чтобы получить место, надо было пройти вступительное испытание. Настя вспоминает, что никто не решался пойти первым, и тогда пошла она. Все стоят. Ну, господи, нам-то некогда, домой надо. Есть хочется. Ну, и я как бы сказала, что я пойду. Вот. С тех пор грамоты и награды с трудом умещаются на полках, но это не помогает решить главную проблему. Насте нужен новый инструмент. На самом деле скрипка должна лежать не вот так вот, а вот так. Ну, рука на скрипке. Потому что когда она лежит вот так, то локоть близко к телу. Когда она лежит вот так, и ей удобно, и мне удобно. Настя старшая дочь в многодетной семье. У нее еще 3 младших брата. Чтобы не стеснять их и маму, девочка переехала к бабушке и дедушке. Они живут только на одну пенсию, вторую откладывают. Ну вот сейчас скрипки очень подорожали, то есть вот эта Настина скрипка стоила 40 тысяч, сейчас она 70 стоит. Вот. А сейчас Настя, чтобы церковь учительница вот ездила, в общем, более-менее, ну не такая там, 100, 120, 150. Такую сумму пенсионерам не собрать и за год. Регион юному таланту помогает весьма условно. Настя получает стипендию от областного комитета по культуре. 1600 рублей на 6 месяцев. Ну, этой суммы не знаю, на что хватает. Ну, может быть, на 2 поездки до Сланцев. Заправиться топливом. А сколько до Сланцев вам надо ехать? Час. А по километражу? 50 километров. Это в одну сторону. Дорога съедает львиную часть бюджета. В музыкальную школу надо ездить почти каждый день. Дедушка возит Настю на старенькой машине. Общественным транспортом в Сланце ей не добраться. А последний автобус в Заклепе уходит как раз во время урока в музыкальной школе. Есть надежда, что с покупкой скрипки помогут местные предприниматели. Но Настя все равно мечтает уехать в Петербург. Специальная школа при консерватории Римского-Корсакова. Вот туда бы я хотела попасть. Год назад девочка прошла там прослушивание. Педагоги успехи Насти оценили, сделали несколько замечаний. Настя уверяет, что их уже исправила. Скоро снова попробует поступить в петербургское учебное заведение. Причем так, чтобы получить место в общежитии. Это надо сделать еще и потому, что старшие классы в ее родной школе в Старопольском сельском поселении, скорее всего, набирать не будут. Юрий Баранюк и Александр Глебов. В настоящее время. Ленинградская область.